Вы такого еще не видели. В нашем деле бывает, надо проявить смекалку. Samsung A31, маркировка 315. Телефон после воды, после 2 мастерских, где им даже данные не смогли вытащить. Мы восстановили обвязку, чтобы телефон включался, потому что телефон не запускался абсолютно. Теперь проблема стала в том, что телефон перегревается и выключается моментально. Что мы придумали? Поставили радиатор охлаждения, кусок радиатора охлаждения от компьютера, от материнской платы. Поставил кулер от ноутбука, запитал кулер от лабораторного блока питания, чтобы перекинуть данные. Все перекидывается, все нормально, уже все, что нужно было, перекинули. Телефон все еще включается. Между прочим, если я сейчас переверну, да, вот, телефон запущенный, работает.